На Дальнем Востоке среди хвойных ветвей бродит тигр, хозяин зверей. Красив, свободен и умен, и к тому же он весьма силен. Не всяк способен с ним сразиться, ведь тигр сваток не боится, но редко встретишь его теперь. Виной тому двуногий зверь, просто на слово поверь, имя ему злой браконьер. Но тигра в обиду мы не дадим, и род тигровый сохраним. Филиппа, Светлая, Сайхан и Борис, от вас потомства мы дождались. Давайте вместе сохраним тигров!